что, патриотично. Всем привет! В прошлой серии она закончилась на том, что застучал мотор. Сейчас напомню звук, где ключ я положу. Да. Где ключ? Сейчас. Никакого звука нет. Лучшая погода, чтобы собирать мотор. Короче, не было времени, чтобы Распогодилось. распогодилась. Реально плохая погода. Как раз я запчасти докупил. Ну, почти все, там один подшипник не хватило. И вот сейчас собираю низ. Как раз герметик положу, приклею поддон. И до завтра все схватится. Да у тебя щуп сухой. Может, поэтому застучал? Как ты ездишь? Никак. Момент никак. Вау, оно уже работает. Это новый новый подшипник первичного вала, который запрессовывается в коленвал. Вот. Старый мы сломали. Здесь видно. А вон еще смотри, шарик, я не могу. Где? Вон справа шарик. А, вот. Туда пойдем. Сейчас. Есть нет. Меня научили на шиномонтажке ему. Такие. Да нормально типа было. Делай так и колеса полетят. Ну да, рулевая тоже болеть не будет. Красота. Там сначала ставится выхлоп, потом эти лапы, понял? Да, удобно. А? Очень удобно. Спасибо. Ну, а я... Добрый день, дорогие читатели. Сегодня в кинокомпании Радиосервис у нас А где ключ? легендарная машина Toyota Carina 85 года. 20 века. Да, это дорог. Зеленого цвета. А где ключ? Тебя вообще-то снимают, ты ведешь? Да я... Нет, я не готов. В смысле не готов? Я никогда не готов. А просто вот... Ты вообще видел, что мои видео выходят раз в полгода? Гораздо чаще. Два раза в полгода. Давай, короче, я сейчас... А, дорогие подписчики, добрый день! Сегодня у нас в серии ставим мотор на Toyota Carina. Ладно, ты можешь нормально продолжать. Рассказывай! Да не буду, а что я расскажу? Тут видно, что я ставлю мотор. Это неинтересно. Людям интересно, расскажи, какие операции ты с ним делал. Хреновое. А вы вообще-то уже там было видео, как мы ставили долбанный поршень на место, потому что на нем пришлось. Людям должно быть интересно. Будут дельфины. И ты не ставишь никогда дельфинов. Я только обещаю. Давай Егор будет вести программу. Нет. Я снимаю, я уже занят. Он оператор. Это ты понял, ты что говорить? Он оператор, и будешь на нем... Бесплатный причем, понял? По новой. Когда у тебя мемы будут видео, Мне не наконец? будет мемов. Нет, Что, ну реально Хэнсон? Хэнсон. Ну, в смысле, ну чуть-чуть хотя бы. Ну немножко можно. Ну в общем, мы поставили мотор после замены шатуна, а все остальное оказалось целое. А еще вкладыш поменяли на том шите. А все остальное целое. Хотя мы не особо-то и разбирали. Но там все остальное 100% целое. Промеряли. Вот, все поставили, смотрите, довольно изящно получилось. Ты покажешь бюджет?
Великолепно. Блин, мне нравится. По-моему. Я бы сегодня завел, но голову не хватает. Что ищешь? Блин, это жиговские, да? Говно. Короче, у меня где-то были кнопки. Ой, кнопки. Крышки на ЦО. Которые закрываются. Но, видимо, не тут. Какой на самом подкрутнул. О май гад. Ну, значит, не сегодня. Но очень хотелось поставить. Так, а подожди, какие шпильки? Ну, которые вот тут тойотовские, понял? И потом колесо ставится сверху. Ну, крышки, типа. А, Колпачки на... Подожди, новые вот эти колпачки или на Нет, диске? нет, которые вот тут ставятся, как жигулевские, понял? Только тойотовские. Ну вот эта крышка ты имеешь. Нет, сверху еще одна декоративная. А, которые... Буквой Т. Я понял. А почему ты так долго понимал? Ну ты так говоришь, крышка. Какая крышка? Но она получается... Ну да, вот ты сказал декоративная, я понял сразу, потому что она декоративная. Ну, получается, да. Всем привет. Toyota Carina чинится. Я не знаю, что я покажу до вот этого видео, там что-то Егор снимал на телефон. Блин, так стрёмно, что ты там стоишь. В общем, бери руки. Не снимай. О, ладно, живой штатив. Ну, в общем, суть в следующем. Мотор, блок уже под капотом. В нем 100% был заменен шатун вот этого поршня. Сам поршень в порядке в целом. Цилиндр тоже более-менее в порядке. Я бы не сказал, что там что-то плохое. Блок уже стоит на месте. Поддон загермечен. Все тут стоит на месте. Вот головка. Ее сейчас чуть-чуть потереть, обезжирить. И надо ставить на блок. И надеюсь, сегодня я ее заведу. У меня даже есть удивительно антифриз, там даже масло и все такое. А фильтр, кстати, я уже новый поставил. А где он? Какой-то маленький. Стоит 120 рублей, я в него сильно не верю, поэтому скоро поменяю. Но он чисто прогнать вот этот после замены. Так, важный момент. В цилиндры капнул масло, ну, чтобы на сухую ничего не капало, потому что я там все обезжиривал. Чтобы ничего не подрало там. И все такое. Положил прокладку. Там все обезжирено. Все, получается, осталось только поставить. Ужасно. Вот, заливка масла происходит. Классно. О. Какой цвет вкусного масла. Козел. Если что, это болты, ну, гайки, которые клапанную крышку держат. Он просто целенаправленно их обливает. Промазал. Попал. Гаденыш. Итак, результат на сегодня. Все собрано. Чуть греется клемма, не знаю почему. Машина заводится, и как-то херово работает. Надо будет еще раз проверить трамблер. Если все с ним нормально, то метки ГРМ. Больше там нечем быть проблем. Сейчас мы ее складываем и уезжаем домой. Видео снимается. В общем, не снимал видео, как я... Не снимал видео, как я собирал, но в итоге завел все четко. ГРМ неправильно установили, сейчас установили, с полтыка завелась, все работает. Вот такой вот у нас сегодня туман. И вот так машина работает. Была проблема в чем? Если включить свет, машина глохнет. На ближнем она начинает троить жестко. И на дальнем уже прям глохнет. Вот сейчас она на ближнем работает. Ну, как бы одна фара. Это нормально. Это пар.
Если дальний включить, то все так же в порядке работает. Все 4 фары. Машина не глохнет. Все прекрасно себя чувствует. Так что я, в принципе, очень сильно доволен проведенным сегодня днем. Завтра ее помоем. И завтра будет очень интересная сходка, которую организовал, внимание, Степа. Я даже не знаю, как ему это пришло в голову, но это реально его сходка. А, кстати, растворителем отмыл капот от черной краски. Конечно, минусы есть, но он хотя бы весь белый. Это уже хорошо. А в целом, конечно, поискать бы хороший капот, хорошие крылья. И все это поставить сюда. Но это уже буду потом искать. Пока что мне важно, что машина работает. В ней тепло, в ней хорошо. Насчет тепла, кстати, надо печку включить. Так. Почему-то стрелка тахометра чуть-чуть своей жизнью живет. Дальний можно выключить, я думал. Да и ближний тоже. Температура в порядке. Сейчас сработает вентилятор, если ничего не сработал. И пусть нагревается. Интересно, прогреется ли она. Ну, в прошлый раз прогревалась. А вот и день встречи. А я не знаю. Это лох какой-то, прокататься даже не умеет. Ссылку в виде регистрации? Да, да, да. Вот такие вот более интересные машины, чем на прошлой сходке. Ну как, не более, просто другие. Интересно от того, что они другие. Помоечные диски. Вот Карина купешечка, очень хорошая. Вот моя, тоже очень хорошая. Залетный гвоздь. Вот мы катимся. Где мы катимся? Где-то катимся. Вот такой вот Марк просто увидел нас и решил, что ему надо тоже остановиться. Поехали? Снимаешь видео? Да. Ну, понемногу снимаю. Вот такой вот у нас слет. Короткий обзор, будем кусками обозревать тачки. Mission Cedric. Одна из самых бедных комплектаций по отношению к седанам, но для универсала очень даже хорошая. Такой действительно красивый автомобиль. Кстати, продается.
Вот этот вообще мне нравится прикол. Форточка с электроприводом. Конечно. Егор за рулем, я пассажир, а едем мы... А куда мы едем? А вот сюда на кольцо едем. Он там мы дальше. Там прям в уголку встанем. Да, и мы поможем ему, я думаю. А суть в чем? У Сани на Nissan Sunny. Ха-ха! Так смешно получилось. Саня на Сане. Смешно? Кринж? Смешно? У Сани стукнул мотор, скорее всего. Ну, такое предположение у нас. Все, на трос зацепили. Потихонечку едем. Вот такие вот дела бывают. А вот покупайте нормальные машины, новые, а не вот эти вот ваши, вот эти вот. И будет все хорошо. Поедем. Покушали все, пообедали, поужинали. И... Вариант или не вариант? Да. Зря не помыли машину. И сужение лучше не надо. Да. Она же такая широкая, хотя площадь. По итогу. Машина успела сломаться, потому что провода на трамблер там под изгибом встали. Починиться, и теперь стрелка не прыгает. Но надо прокачивать сцепление, потому что оно охапнуло воздух. Оформляем и едем вот со Степой домой. Так что вот такое вот видео получается.